В ефірі Дніпропетровськ вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму Ало. Ми Вас слухаємо перед мікрофоном Валентина Орлова. Україні вже давно обговорюються і прагнуть вирішення проблеми європейської підготовки вітчизняних фахівців. Єдина Європа дійсно вимагає зближення різних потенціалів насамперед інтелектуального, науково-технічного, культурного і соціального у взаємозбагаченні партнерські зацікавленості. Вирішення нагальних життєво необхідних питань розвитку, захисту і перспективи, адже як відомо, ресурси землі обмежені, а суспільні потреби країн увесь час зростають. Отже, як спрямувати велике річище розуму, інноваційних технологій, досвіду вже у щоденний процес навчання студентства, підготовки викладачів, науковців, приклади вдалого співробітництва у вищій школі напевне наведуть у багатьох вузах. Та завжди, як здається, цікавим є і інший погляд з боку європейських партнерів. Наш сьогоднішній співрозмовник приїхав до Дніпропетровська із Німеччини. Він є доктором інженером Еслінського університету прикладних наук, почесним професором Дніпропетровського національного гірничого університету, де здобував свого часу вищу освіту. Його ім'я Ніколаус Нойбергер. Саме він нині здійснює з німецького боку координацію співпраці двох відомих в Європі вузів. Про це наша сьогоднішня розмова в програмі «Алло, Ми вас слухаємо. Пане професору, я рада вас знову вітати у Дніпропетровську. Це наша не перша зустріч на радіо. Ви тут, у Дніпропетровську, у своєму виші, який свого часу закінчували, а нині це Дніпропетровський національний гірничий університет, і знов маєте місію прочитати кілька лекцій, зустрітися з своїми колегами-науковцями і мати результат від такої діяльності, бо вповний, як говорять мистецькою мовою, аншлаг на ваших лекцій. тема моего выступления перед студентами и преподавателями горного университета это было применение технологии альтернативной энергетики для генерации электроэнергии для экономии энергии значит, энергосбережения такие выступления я провожу уже здесь не в первый раз цель выступить перед студентами которые обучаются непосредственно по этой специальности ваша точка зрения была мне интересна и наши предыдущие встречи. Насколько взаимосвязь между вузами Германии и Украины, в частности горным университетом, является таким двигателем прогресса? Чему мы можем друг у друга поучиться? Точки развития, как их определить? Если говорить вообще о проблемах высшего образования, я, значит, оглянусь назад. Чуть более 40 лет назад я поступил в тогдашний Днепропетровский горный институт. И чуть менее 40 лет в 1976 году я этот институт закончил. Та база знаний, которую я здесь получил, она мне очень пригодилась в Германии. У каждой системы есть свои особенности. Наш институт, он очень сильно ориентирован на практическую деятельность. То это значит, мы не даем, может быть, столько теории, сколько дается традиционно в этой бывшей советской системе образования, сегодняшней. Мы больше ориентируем наших студентов на выполнение практических занятий различных проектов и так далее мы даем возможность покупать модули оборудования деталей и делать допустим в рамках проектов закончены установки результатом которых является разработка изготовление испытания и получение результата то есть когда они от нас выходят они уже могут работать руками эти практические навыки как показал опыт они очень сильно потом им могут пригодиться в своей практической деятельности дальше если взять сегодняшнюю украинскую систему ну на Например, пребывание на международной конференции по электроприводу показало, что теоретическая подготовка украинских молодых ученых, инженеров. Она, естественно, очень хорошая, потому что сегодня есть инструменты такие, как различное программное обеспечение, в частности MATLAB. Но очень часто видно, что за этими исследованиями, которые проводятся с помощью этих программных продуктов, не всегда учитываются требования практики. То есть теоретический результат он есть. А когда задается вопрос, а вы это проверяли, практической апробации этого не было, то есть риск того, что потом придется от своих теоретических исследований опять возвращаться назад. А это удлиняет, в общем-то, процесс разработки продукта. Украинские студенты обучаются, в частности, в том вузе, где вы трудитесь. Если бы сюда прислать молодых ученых Германии, чему бы они могли научиться вот в таком вузе, как Национальный горный университет? Если говорить о том, что поимели бы немецкие специалисты, которые бы сюда приехали, но мы говорим так, что международное сотрудничество, оно, в общем-то, не ограничится только техническими вопросами. И два года назад здесь были два студента, которые были на кафедре автоматизации компьютерных систем, которые на этой кафедре делали свою дипломную работу. Один из них был, скажем так, русский немец, то есть который раньше жил здесь, а второй был коренной немец. И когда они вернулись назад, они, конечно, были... во-первых, они привезли законченную дипломную работу, которую успешно защитили там у нас в институте, а во-вторых, они были наполнены такими эмоциями, Эмоциями, результатами общения со своими, скажем так, сверстниками, теперь уже ставшими друзьями. Укразнание другой страны. Да, и это, как говорится, гостеприимство. Это сближение, может быть, или изучение культур различных, и сближение менталитетов. И это позволяет, в общем-то, в конечном итоге потом сблизить и позиции и в технических областях. Это та цель, к которой мы сегодня стремимся. И мы, наоборот, мы хотим дать молодежи, которая приезжает из Украины. Не секрет, что у нас условия немножко получше. Но, тем не менее, мы пытаемся им дать, вот, чтобы они старались увидеть, как мыслят, допустим, немцы. Это немножко необычно, особенно первое время. Методологию обучения, методологию преподавания, методологию организации работы, и они бы его использовали в своей практической деятельности, ну, например, чтению лекции, значит, выполнение практических работ. И мы стремимся к тому, чтобы это тоже, так сказать, та часть перешла сюда, естественно, самое хорошее. И то хорошее, что они привозят с собой, мы там тоже это дело впитываем. В частности, я могу отметить, что теоретическая подготовка у наших или у моих коллег Германии не вызывает никаких сомнений. Единственная проблема, которая существует, это, конечно, бывает языковая проблема. У нас есть такие программы, когда один и тот же человек приезжает по нескольку раз, и уже, допустим, во второй период пребывания у нас практически

Вы знаете, не часто приходится э, слышать о таком понятии, как стиль э, профессорского преподавания, ведения лекций. У каждого профессора, ученого, он безусловно свой, и он его формирует, равно как и какое-то направление, как свою собственную школу преподавания. Как ну, формируется вот ваш стиль профессора Нойбергера? Первое отличие э, от украинской. Системы у нас нет обязательных программ министерства. Ну, например, есть определенный курс, который надо читать. У вас это все расписано, дайте то, дайте это и так далее. Сколько часов сюда, сколько туда. Там этого нет. Когда мне предложили читать лекции по электроприводу, я задал такой свой старый советский вопрос: я говорю, дайте мне программу. А декан говорит, а, слушай, а зачем тебе программа? Я говорю, ну что я должен читать? Он говорит, ты же грамотный человек, вот и состав себе, что ты должен читать. То есть свобода, да. возможность ученому ориентироваться самостоятельно. Свобода выбора, но она, я бы сказал, тоже она немножко относительная свобода, потому что в том плане, что я как профессор, я должен учесть, где находится наш институт, какие фирмы работают в этом регионе, какие требования выставляют фирмы потенциальным своим значит, работникам, которых мы обучаем. Поэтому мы очень часто посещаем фирмы, они к нам приезжают, и мы, естественно, ориентируем свои лекции таким образом, чтобы больше давать того оборудования или рассказывать о том оборудовании, и вести так сказать, теоретическую подготовку именно под те фирмы, которые находятся в нашем регионе. Это значит, что если мы, допустим, на юге Германии, где мы живем, если у нас в регионе что Гертала очень много автомобильной промышленности, фирма Bosch, машиностроение и так далее, то если мы возьмем, например, северный регион, то один и тот же курс, скажем, электрические машины будем читать по-разному. Хотя электрические машины, может быть, не пример, это классика, а вот, например, электропривод или электрические установки, естественно, будет ориентирован на те фирмы, которые находятся в нашем регионе. То есть прикладная составляющая является определяющей вот, в обучении. Это да, и в этой связи, наверное, нам немножко может быть труднее в том плане, что мы должны постоянно корректировать свои конспекты лекции. Конспекты лекции мы делаем сами, и даем студентам, естественно естественно, даем им еще и перечень литературы, где они могут что-то поглубже узнать и почитать. Но мы должны постоянно следить за изменениями технического прогресса и вносить эти изменения, вносить корректировки в чтение своих лекций. Вот это есть отличие. Допустим, если здесь программа курса какого-то определена министерствами, она, условно говоря, 5 или 10 лет не меняется, значит, вот по этой программе все читают, и выпускник выходит, он программу послушал, а может быть в одном регионе Украины она более подходит, чем в другом регионе Украины, потому что там э, немножко другая структура промышленности и немножко другие требования к тем выпускникам, которые потом придут на работу на эти фирмы. Мы немножко свободны в этом плане, свободы выбора, а свобода выбора всегда накладывает определенную ответственность. Мы должны, естественно, отвечать за качество обучения и что мы в принципе и делаем. Здесь были со мной два молодых профессора. С моего университета которых я сюда привез первый раз это молодые люди которым одному 36 второму 37 лет они первый раз в украине они были приятно удивлены они не ожидали такого здесь увидеть как, в общем-то, чисто внешне. А мы были на конференции в Крыму, были, они это посмотрели. Ну, тут... очередное развеяние мифов об Украине, да? Да-да-да, всегда так. Где-то что-то читаешь, где-то что-то смотришь, но всегда лучше посмотреть своими глазами. И моя задача сейчас состоит в том, чтобы эти два молодых энергичных профессора включились в нашу дальнейшую работу, и чтобы процесс контактов между горным университетом и вузами Германии не прерывался. Мы постоянно находимся в поиске, мы меняем нашу стратегию, мы ищем новые пути, и вот, мне кажется, у нас в Вестлингене сложилась сейчас такая возможность или программа, которая вообще раньше это была бы очень большой мечтой для молодого человека, который хочет заниматься наукой. Приведу несколько примеров. В марте месяце прошлого года приехал к нам молодой человек в статусе студента пятого курса. На 6 месяцев здесь он приехал сюда, на Украину, защитил магистрскую работу и вернулся к нам уже в другом качестве. Это сказать, он был студентом, теперь он уже дипломированный специалист. Мы нашли одну из немецких фирм, которой было интересно некоторые вопросы исследований, значит, они нам предложили актуальную тематику, а немецкие фирмы, они находятся в постоянной конкуренции, они всегда предлагают только то, что в принципе надо. Мы познакомили этого молодого человека. С, это, с представителями этой фирмы и сказали, что между нашими университетами существует договор о двухсторонней подготовке диссертанта. Фирма сказала да, от нас интересует, нам нравится. Он начинает работать над своей диссертационной работой, ну где вот известна тематика, вот. где известна уже программа пребывания в Германии. Мы предоставляем все наши новейшие стенды, оборудование для практической апробации теоретических исследований, которые он делает здесь. И это получается непрерывный процесс, так сказать, никакого перерыва вообще нет. Сегодня был студентом, а буквально через три месяца после получения диплома человек начинает заниматься актуальной тематикой и научными исследованиями такая стратегия. Результат а правда, мы уже имеем. У нас есть один человек, который защитил диссертацию уже по тематике, которую ему давала немецкая сторона. Этот путь, конечно, он очень хороший, и мы бы хотели, конечно, так делать, чтобы эти люди потом оставались здесь, в Украине, и продолжали начатое дело. Переносили в свой учебный процесс ту методологию, как теоретических, так и практических исследований, которые они видели в Германии. Заходя в те аудитории сегодня в качестве профессора здесь в Днепропетровске в Национальном горном университете видите ли вы вот, в сегодняшних студентах такое, что объединяет и ваше время и сегодняшнее ну я проводил занятия в 50 аудитории в этой аудитории во время моего обучения я получил 250 учебных часов лекции по теоретическим основам электротехники. И, конечно, я, правда, сегодня стоял у доски, а не сидел за этими партами, за которыми когда-то я сидел. Это, конечно, мне напомнило, аудитория большая, вот я вспомнил те лекции, которые мы слушали, которые нам читал, к сожалению, давно покойный господин профессор Подольский. И сегодня я представил, что вот я стою на его месте и я должен сделать так, чтобы те студенты, которые сидят передо мной, чтобы они, во-первых, меня поняли в техническом плане, и чтобы у нас сложился такой дух взаимоотношений, чтобы они задавали вопросы, и я им задавал много вопросов, я их спрашивал, что они об этом думают, как они это считают. То есть именно вот этот вот э, лекционный дух, а я пропагандирую в своих лекциях в Германии очень тесное общение со студентами. Во-первых, это не дает возможности там кому... Ну, есть нерадивые студенты, которые, мягко говоря, там... Ну, не везде есть. Задремали, они везде есть. То есть, если лекция идет вот в таком виде диалога, тогда это не дает возможность как-то расслабиться и проявляет интерес и со стороны студентов. Скажите, пожалуйста, что бы вам хотелось осуществить в жизни? Еще вот, кроме того, что уже состоялось. Ну, я практически сделал все, как говорят, построить дом, посадить дерево и родить сына, так сказать. Дом я теперь имею в Германии, дерево я посадил здесь вот на территории своего родного университета в 2004 году, когда была конференция по волонскому процессу. Сын у меня тоже есть, у меня есть и дочь, у меня есть сегодня четыре внука. И в этом плане, я думаю, ну, что еще надо желать человеку? Это надо, конечно, поддерживать или лечь, чтобы шло, в принципе, дальше. Я еще хочу сказать о нашем сотрудничестве. Естественно, я хочу, чтобы оно продолжалось. Примерно через два года мне придется уйти на пенсию в Германии. Поэтому... Там в первом... тоже строго регламентировано. Там Сверхпенсии да, 65 нельзя. 65 лет. И я могу, конечно, работать, но свою должность я должен оставить. И я могу там продолжать, если мне предложат каким-то образом, просто у нас немножко по-другому, если я буду дополнительно зарабатывать, это все будет складываться с пенсии, и потом будут налоги и так далее, если я буду много зарабатывать, то налоги съедят мою пенсию как бы, поэтому тут надо выбрать такую золотую середину. А на пенсии принято отдыхать немножко, то есть надо выделить время для того, чтобы можно было и немножко отдыхать, но без работы я себя не представляю, я буду в принципе, наверное, работать дальше, читать лекции. Естественно, я буду это дело поддерживать. Благодарю вас за эту встречу, за эту содержательную очень беседу, за наш такой откровенный диалог. Пусть деревья, посаженные вами в Украине, будут крепкими и большими. Пусть крепким и надежным будет ваш дом, здоровая ваша семья. До новых встреч здесь, в Украине. По крайней мере, я верю в то, что задуманное обязательно осуществится. Спасибо вам, удачи, успехов. Спасибо. Я тоже благодарен вам за предоставленную мне возможность выразить свое мнение. Частичка моего сердца находится здесь. И я бы очень хотел бы приблизить ситуацию в Украине, может быть, не сравнять это невозможно, но хотя бы приблизить к тем реалиям, которые сегодня находятся в Германии, потому что молодежь – это будущее страны. Если эта молодежь познает, что можно как-то немножко изменить свою жизнь, жизнь своего общества, если бы это случилось, то я был бы очень доволен и очень рад. Большое спасибо. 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 Сьогодні в програмі Ало. Ми вас слухаємо брав участь почесний професор Дніпропетровського національного гірничого університету, доктор-інженер Еслінського університету прикладних наук Німеччина Ніколаус Нойбергер. Розмову вела Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. До зустрічі програму вироблено на державне замовлення.